Так, Рубл нам пишет. Добрый день. Volvo P1 T5 2009 года. При запуске двигателя на секунду запускается муфта кондиционера. При любом состоянии климата контроля выключен, включен, но без кондера. Следовательно, летом после запуска часто включается вентилятор охлаждения. Ошибок по ЦМ никаких нет. Инициализация всех блоков ЦМ пройдена. Кондиционер работает правильно, заправлен, компрессор муфт выставлен правильно. В чем может быть причина или это нормально? Смотрите, какая задача? Компрессор всегда будет включаться для того, чтобы, так система заточена, что он себя периодически прокачивает, чтобы не было там каких-то залеживаний, и вроде как гидроударов. Даже в зимний период он все равно на чуть-чуть включается, чтобы проталкивать систему, и она там нигде не закисала. Вот, поэтому это нормально, все хорошо, не переживайте.